кое-что мы наметили, нам сейчас это нужно будет разложить на какие-то отдельные поля, чтобы с этим можно было поработать. И я сейчас потому хочу взять такую паузу, чтобы создать, это облако терров превратить в какие-то пиксели, кирпичики, с которыми можно работать. А тем временем, что я хочу прокомментировать, и как перебросить э, куда-либо. Смотрите, все, что мы наговорили, оно все, конечно, очень здорово. И о том, э, что город для нас значит, о чем он может говорить, вот как некий субъект. Да, субъектом становишься тогда, когда тебе есть что сказать, и когда ты можешь первым начать разговор. Когда ты можешь задать тему, а не просто подхватить разговор. Вот, возможно, если так условное какое-то собрание городов за круглым столом, вот с чего, с чего начать, но оно все где-то где, -то, где -то о прошлом. То есть даже промышленность это все равно немножко как бы в прошлом. А давайте попробуем, да, мы немножко говорим о том, что перевести дух, но это где-то так между да, искусство торговли, да, уют, но это тоже сейчас. А давайте попробуем, представить будущее города, вот, Попытаться эм, сказать, какой он будет, каким мы его хотим видеть, можно так и так можно через слэш, будет, хотим видеть, например, лет через 10. Потому что на самом деле это небольшой такое, лет через 10. Потому что все равно, э, как есть такое вот в целеполагании, есть такая вещь, что если мы точно не обозначаем цель в, форму, в некой словесной формуле цифрой, оно с нами случается не так, как мы хотим. То есть, если, или, по если мы не формулируем свои цели, мы становимся частью чьей-то цели. Давайте попробуем вот с таким. Все это сфокусировать теперь в некую цель, например, от... Там, горизонт вот 10 лет. Я дальше подумал, что мы можем сделать для этой цели вот буквально в этом году сегодня. Да, да, и потому я, наверное, так поступлю. У нас где-то чудесные карточки забрали, да? Стикеры? вот такие просто. Давайте попробуем сделать небосопиры, потому что все равно сидеть достаточно можно картинкой, можно, я не знаю, хоть формулой, хоть, хоть, хоть китайскими иероглифами как-то вот, обозначить. Микола, да. тут зараз ми потріб... нам потрібно визначити на цьому аркуші те що буде через 10 років. Або що ми хочемо бачити? Може хтось вже має чітку таку візію, що він. Це про місто чи про музей? Про місто. Про місто. Про місто, місто. ну якщо у когось є ще версія, як відразу музей в цьому, угу. це буде супер. Угу. Микола, тобто ліва частина це той ресурс, який ми ресурс. зараз є. маємо? Так, який є от як надра. Угу. Ресурс нафта. Газ, земля, діти, все. Це, це територія музею. Ми його залишаємо, таке поле, яке ми розмічаємо. Тут візія майбутнього. В цій частині. Музеї міста, так? Да? Так, музеї міста. Ми сфокусували в одну точку. Тому давайте таким чином, хто готовий, вже виходьте, будемо презентувати, я тим часом. помогаю все разместить. знаете, у меня работает моя тема заселения. И у меня и вот я музей, мы к этому стремимся, но хотелось бы, чтобы это воплотилось ну, ну, хотя бы в ближайшие пять лет. Может быть, я не права или я лезу за годом, я не помню. Не знаю. Ну вот насколько я владею. Сегодня у нас каждое национальное общество имеет свой тренер, да, где-то свои офисы, где-то. Собираются они у нас по какому-то случаю. То ли это день города, то ли это еще что-то. Но вот такого центра, чтобы их собрать вместе, и они приходили не просто потому, что надо, а потому что хочется. Или здесь им будет интересно, что музей это центр культур национальных обществ. Ну, для меня город Мелитополь через 10 лет, это все же остается город цветущих садов. Мне хочется видеть город через 10 лет, город новостроек, Также, чтобы город процветал как учебный центр. И мы никуда не денемся от того, что это все-таки будет оставаться торговым центром город Мелитополь. Торговля у нас никуда не денется. Я смотрела, здесь был музей э, через 10 лет. А в общем город, да, через 10 лет? Или так и было задание? Ну, Нет, может, город, и была открытая рамка, как бы сначала первое слово было город, потому что он все-таки объект более масштабный mm -hmm легче работать. Ну и музей как часть этого города. Хотя это, это, тоже войдет. сначала в образа, это чтобы для каждой ячейки, то есть семья, без разницы, один человек, у каждого своя семья есть, город был как крепостью, да, то есть основанием, чтобы было мирное небо, чтобы вот тополя и черешни плодоносились, чтобы было комфортно. А чтобы это было, я вижу базисом, для этого действительно профессиональную занятость и адекватные зарплаты. Когда чтобы это было в каком-то вот да, не, не минимум, а как медиум, да, вот чтобы средний уровень был, а раз это будет, то базовые потребности будут удовлетворяться, и у людей будет больше мотивации к личностному росту, к образованию, и здесь уже вытекает вот этот, э, значит, развитость, да, и музея, соответственно, уже одно из другого вытекает. Конечно же, развитая инфраструктура в городе, и чтобы в рейтинге, ну вот так, э, из городов Европы ну, я взяла уже тысячу входил, может, сначала было сотня, а потом, нет, это нас слишком большая амбиции. Пусть тысячи развитых городов Европы будет входить в наш музей. Mm -hmm. Ну Для меня, как сотрудника музея и отдела природы... В принципе, через 10 лет я хочу, чтобы он был зеленым, экологически чистым, но в перспективе промышленности все-таки развития города. И поэтому, чтобы у нас и наши районы, микрорайоны, в смысле, разрастались, многоэтажные но чтобы наши околицы, которые все равно остаются нашими околицами, они были такими же зелеными, чтобы можно было, как раньше, пойти по нашей улице и попробовать и черешню, и шелковицу, и орешек упал. И все это для нас было бы экологически чистым. Ну и, конечно же, развивалась промышленность, развивалось наше творчество, во дворцах творчества, в студиях и так далее, и чтобы наши студенты наших вузов они не забывали, что у нас здесь есть музей, чтобы как все дороги ведут в Прим, так и все дороги, которые наши нашей улице сходились в музей. И чтобы, допустим, промышленное предприятие, директор принял делегацию, и он не думал, чем ее развлечь, какая будет культура. А вот я приду в музей, и мы погордимся, и мы расскажем. И о нашей истории, и о нашем будущем. Для меня Мелитополь через 10 лет это такое, ну, высокое художество, такое, вы знаете, как э, из проекта лего Сити, красивый-красивый город, а сверху огромная карусель. И как символ город-карусель, город праздник и описание. Что это значит? Все движется, заводы работают, сады растут, гости едут, вот, и на поездах, и на двухэтажных автобусах все едут. Что там у нас дальше? Отовсюду едут, дома строятся, дети рождаются, а жители вот хоровод. Люди дружно работают, отдыхают и радуются. И пчелы будут. И пчелы будут. И пчелы. И пчелы. Все. Все движение. А если вам не сложно, могли бы вы подписать хотя бы на обратной стороне там авторство? Ну, да. Просто интересно. Да. Это же живой архив уже, так или иначе. Было бы здорово, чтобы мы знали, кто. Если кто такой, ну если желаете, То есть это не приказ, это... Я наложила отпечаток, что я очень много лет в администратор, администратора, поэтому у меня не получилось их по художеству, мне как-то все, все. Очень четко, да. И вот э, я так себе сделала стрелочками, чтобы в Мелитополь вошло, и что на выходе получилось. Да, вот как бы, ну, хочется представлять, что через 10 лет в Мелитополе будет ну, как бы очень много инвестиций вложено в Мелитополь, ну и, соответственно, будет суперпродукция в Мелитополе. Да? что к нам будет вот такая же молодежь активная, талантливая приходить, и будут выходить великие люди ну, в разных сферах, да, что Мелитополь даст, как бы, эту возможность, что к нам будут приезжать туристы и, и пойдут по всему миру легенды о нашем Мелитополе, какое, да, вот впечатление, вот. Ну и, конечно же, не обойти... В музее хотелось бы, чтобы было очень много меценатов, и, соответственно, получилась такая очень современная экспозиция. Ну, а все это в Мелитополе, в городе возможностей. Все-таки мне этот слоган очень нравится, который вот уже, уже есть, да, и вот я думаю, что, что так будет. Все, що хотілося бачити. Ну, заводи, камер робочі місця, то якби ясно. Хотілося. хотілося б бачити таку просту установу, як театр. що wow. У нас він на рівні там, або хтось приїжджає, або місцеві такі аматорські руки. А хотілося б, щоб, якби, ну, наприклад, тим їжі Запоріжжя, mm. oh. тому що саме. Це перше, що прийшло на думку. Mm. Потім, коли почав трошки думати, ну так, mm -hmm. ще місто. От Мені трошки задався Кам'янець-Подільський, у них стара частина вся входить в Національну історику архітектурних заповідник Кам'янець. Я подумав, власне, що не помріяти і торпити собі державну історик архітектурних заповідник Мелітопольськ. Що тут може бути? Тут можуть бути пам'ятки кінця 19 -го, 20 -го, початку ХХ століття, це в принципі стара частина міста, яка вже так і проситься, щоб її вже таки вже поприсвоювали там статус Пам'яток архітектури, бо скоро там не буде на що дивитися. От. І ну, з чого може складатися? Це, власне, в моїй уяві це такий собі сканцерний музей під, ну, просто неба. Купецька садиба, от вона у нас. Торгові ряди, будь ласка. Прибутковий дім це або Богдана Кадіровича, нинішній там, факультет університету. Або він шаксал, який тобто подивитися на житло кінця 19-го початку 20-го століття, яким воно було міське. Ну, звичайно, що тут важка робота, але ну, тим не менш. Готель, готель комедії у нас тут був. Знову ж таки, історія. Ну, Торічні давності це а ще якщо пофрантизувати, можна зробити собі такий житловий комплекс 50-60-х -х, х років. Там, ностальжі, але із серед, Сталінський епір, Хрущовку, у нас все це є вау. От. Пару будинків, де можна відтворити встановку того часу. І, знову ж таки, пам'ятки пам промисловості, так у старому промислу ХХ століття. Це як і Гончарна Артів, і цегення, і пекарня, це, наприклад, перша половина ХХ століття. І е, друга половина ХХ це вже... Е, той Мелітополь, про який ми кажемо, що місто того, що Звичайно, що ми там би, не відродимо стільки заводів, але в принципі на рівні кількох стихів, будь ласка, виробництво запчастин, виробництво побутової техніки. Тобто ви як все це робилося. Тому що для багатьох це вже навіть, для молоді це таке що вже заразково. І, врешті-решт, музей ну, під умовною назвою перехрестя століть. Тобто 90 диєнності роки ХХ століття і 2000 років. роки. Ми ж уявляємо через 10 років, через 10 років це вже буде історія. Ну от, власне, це приблизно така божевільна ідея, яка в мене <рес> <рес> вибухла.